На контрольно-заградительный пост полиции Малгобекский на границе Ингушетии и Кабардино-Балкарии. Бандиты использовали автоматическое оружие и гранатомет. В ходе нападения один полицейский получил огнестрельные ранения. Ему оказывается необходимая медицинская помощь. В результате последовавшего боестолкновения на месте уничтожены двое бандитов. Один из них нейтрализованных, предварительно опознан как находившийся в федеральном розыске активный член бандподполья. В ходе осмотра места происшествия обнаружены и изъяты 2 автомата, самодельное взрывное устройство, начиненное поражающими элементами, а также большое количество патронов. Гражданские лица не пострадали. На месте происшествия осуществляются необходимые оперативно-розыскные мероприятия и следственные действия. В оперативном штабе региона отмечают, выстроенная система заградительных мер позволила оперативно осуществить отпор бандитам и нейтрализовать террористическую угрозу. По случаю нападения на пост Малгобекский глава республики заслушал доклад секретаря Совбеза Ахмеда Дзейтова. Полиции ответным огнем были уничтожены на месте двое из нападавших бандитов, один из которых опознан предположительно как Бекбузаров Магомед Исаевич, 88 года рождения. Он житель города Малгобек. В октябре 2016 года было заявление о его безвестном исчезновении. Впоследствии было установлено их причастность к нападению на наряд патруля ОГИБДД по Малгобекскому району. Он объявлен в федеральный розыск по статье 317, то есть за посягательство на жизнь сотрудников правоохранительных органов. На месте происшествия у данных преступников обнаружены 2 автомата, 17 магазинов, к ним огромное количество боеприпасов, тубус от использованного одноразового гранатомета, а также взрывное устройство емкостью металлической с поражающими элементами. Это урок и для других преступников, для других молодых людей, которые сегодня встают на преступный путь, что если они думают, что они будут сегодня посягать на жизнь сотрудников правоохранительных органов, на жизнь граждан и будут безнаказанно уходить, этого не будет, конечно. Соответственно, это пример для них сегодняшний случай. И просьба к родителям, чтобы они занимались бы воспитанием своих детей и потом не говорили бы о том, что вот сотрудники правоохранительных органов повели себя правильно или неправильно. Сегодняшний случай показывает, что это было явное нападение на пост, и, соответственно, сотрудники повели свои действия правомерно и в рамках закона. И в данном случае нужно отметить, что они действовали очень грамотно и умело. Глава республики также отметил хорошую работу сотрудников ДПС, которые мужественно отразили нападение бандитов. Ингушский лидер поручил проводить профилактические мероприятия с молодежью с привлечением представителей духовенства, совета старейшин и других общественных институтов. Мы приглашали не один раз родственников, как на уровне АТК республики, так и адаптационной комиссии, Совета безопасности, АТК муниципального образования. Мы говорили, просили. Поэтому, в принципе, мы говорили, что или пройдут с повинной, или же будут задержаны, или уничтожены, что они и получили. Здесь нужно сделать определенные круглые столы и разъяснять молодежи, вот, в данном случае в том числе, ради чего вот эти 2 товарища вышли там с оружием в руках убивать своих же граждан, своих же земляков. Противостоять власти. Ради чего? Тот, кто ими руководил по телефону за границей или здесь, тот идеолог, который их толкнул на это, он спокойно заработал свои очередные доллары американские и спокойно будет искать сейчас других, таких же, которые пойдут на смерть. Одни жители просят поставить пост на границе, чтобы границу перекрыть, чтобы нас людей не похищали и так далее, и так далее. Помните, когда мы этот пост ставили? Да. А эти мерзавцы нападают на этот пост. Теперь вот и посмотрите, кто враг нашего народа. Они и есть враги нашего народа. Они и есть враги нашего народа. Почему? Потому что им надо, чтобы этот пост убрали, чтобы кто хочет заезжал в республику и увозил наших ребят. Вот там при сочетании, да, вот всех задач,